Я приветствую вас, друзья! Как вы помните, не так давно на моем канале было видео по замене колодок на гидравлических тормозах Avid Elixir. Вот я менял колодки, ставил там спеченный металл, и у меня вот остались вот эти вот старые колодки вот, из полуметалла. И, собственно, я сегодня решил записать такое видео, поделиться своим личным опытом и вот рассказать вам, как бороться со скрипящими тормозами. В общем, что делать, если скрипят тормоза, да? И я вам расскажу вот 3 такие способа, которые я сам лично пробовал, но один из них наиболее эффективный оказался, и я им пользуюсь всегда. Значит, что это за способы, я расскажу вам сейчас чуть-чуть дальше. Вот мы будем с вами тренироваться на вот этих вот колодках с-под Avid Elixir. Это колодки спеченный металл. Вот, и я на них вам покажу вот эти вот все фишки, которыми я сам лично пользуюсь. Так что усаживайтесь поудобнее, мы начинаем. Итак, давайте для начала обозначим проблемы, из-за которых могут скрипеть дисковые тормоза. Ну, первое — это то, что может быть у вас некачественные сами роторы, либо какие-то дешевые колодки из плохого материала. Но мы пока не будем касаться этих моментов, мы именно поговорим о степени загрязнения колодок и все, что с этим связано. Значит, первая причина, из-за которой могут скрипеть тормоза, это попадание на них какого-нибудь масла, да. Бывает, что люди вот очищают цепь ВДшкой, и ВДшка может попасть на дисковый тормоз, собственно, на колодки. Колодки все это дело впитывают, начинают потом ужасно визжать. Вот. Может быть попасть та же смазка с цепи, да, либо вы меняли там что-то, снимали колесо, например, заднее, да, когда там что-то разбирали, или переднее, да, и взялись там грязными жирными руками за диск, за ротор, да, и потом это все дело скопилось на колодках. Второй момент, какой может быть, во время покатушек по каким-то грязям, пыльным трассам, колодки также само на себя вбирают всю эту пыль с дороги и накапливаются, и потом получается вот такой вот эффект у них, что они начинают скрипеть. Ну, это вот все как бы по моим личным наблюдениям, это вот такие вот самые распространенные проблемы. Значит, первое, что мы можем сделать, самое простое, это взять медицинский спирт в аптеке, фармасептил, вот это 95%, взять ватку, либо тряпочку и пройтись по ротору, протереть, во-первых, ротор, и потом снять колодки и протереть вот эту поверхность хорошенечко, протереть спиртом. Вот. Это если у вас не было попадания туда какого-нибудь масла или смазки, если это просто пыль. Вот. Второй способ, которым я пользуюсь постоянно, но он как бы подходит для всех типов колодок, для органики, для полуметалла, для спеченного металла, для керамики, то есть подходит для любых колодок. Значит, сейчас я вам покажу. Вот такая вот есть наждачная бумага мелкозернистая. Рекомендую вам ее приобрести и всегда пользоваться. Значит, если как только вы заметили, что у вас начинают скрипеть колодки, обычно вот у меня как было, у меня были тормоза еще когда-то в прошлом году Avid BB5, и там стояли колодки спеченный металл. Вот потом я их поменял на керамику. Значит, когда у меня был, не спеченный металл, а был полуметалл. И как-то, я помню, покатался по пыльной трассе, по грунтам, и они у меня начали жутко скрипеть. Я обычно мою велик на кёрхером, на автомойке. В общем, это дело не помогло, и они все-таки продолжали скрипеть. Я решил по совету товарища попробовать вот наждачную бумагу. Значит, что мы делаем? Мы достаем колодки из калипера, берем наждачную бумагу, только мелкозернистую. Если вы возьмете крупную, то вот эта вот поверхность колодки может быстро сточиться и останется очень мало, просто сточите очень много здесь материала на самой колодке. Поэтому берите мелкозернистую.
наждачную бумагу. Значит, берете эту бумагу и вот так вот круговыми движениями зачищаете поверхность колодки. Таким образом вы убираете с нее всю накопившуюся пыль. Вот, может быть, даже если там есть какое-то масло. Вот, кстати, наждачной бумагой лучше всего в данном методе зачищать колодки из органики, потому что следующий метод, о котором я расскажу, им вот эти колодки из органики, да, и использовать этот метод нельзя, потому что можно колодки испортить. А наждачная бумага подходит для всех типов колодок. Значит, после того, как вы зачистите поверхность, да, убедитесь, что там нету вот этой вот всей грязи, протираете спиртом и ставите на место. Все, можете кататься. Вот. Потом, если через какое-то время опять у вас появится неприятный звук в тормозах, вот, то можете эту процедуру повторить. Только не переусердствуйте, чтобы не стереть поверхность вот это вот с колодки. Я всегда как бы пользовался, и как-то один раз я керамические колодки зачищал. Вот, ну, в принципе, действенный способ. Вот следующий способ, наверное, сейчас показать я вам не смогу, потому что это надо делать дома над плитой. У плиты, точнее, скажем так, у плиты, у газовой плиты. Я, наверное, думаю, вы уже догадались, что это за способ. Значит, это способ нагревания колодок. Он действует для тех случаев, когда у вас колодки пропитаны, попало на них какое-нибудь масло или смазка. Тогда вы можете взять колодку, берете пассатижи и над газовой конфоркой просто прогреваете. Непродолжительное время только. И, как я уже сказал, и колодки из органики нагревать нельзя, потому что они просто у вас сгорят, и поверхность может быть вот эта вот сама рабочая часть отойти от основания. Их не рекомендуется нагревать. Можно только нагревать полуметалл, спеченный металл. Ну, керамику, я думаю, нету смысла, потому что керамика как бы самый эффективный материал, который может быть в колодках, самый лучший материал. Там достаточно можно только пройтись наждачной бумагой. То есть берете, прогреваете, как только увидели, что пошел дымок, это означает, что масло начало выгорать, если оно там такое есть в колодках. Все, ну, там достаточно буквально, я думаю, пару минут на небольшом пламени. Я таким делом занимался пару раз, но не скажу, что это было эффективно. Вот, надолго не хватило. Потом в итоге пришлось все-таки защищать наждачной бумагой. Вот. Особо не переусердствуйте, да, потому что можно тоже их перегреть, и тогда колодки потеряют все свои свойства. Достаточно чуть-чуть, чтобы масло выгорело оттуда, и потом, ну, можно дополнительно еще пройтись наждачной бумагой. Вот эту вот гарь, которая появится на колодке, ее надо будет счистить. И потом так же само обработать все это дело спиртом. Вот. Ну, собственно, вот это вот три такие основные способа, которые я назвал. Да? Самый первый, самый простой, это когда у вас просто там какая-то пыль, или вы как бы взялись там, да, за ротор грязными руками, прошлись ваткой со спиртом, и все. И, в принципе, я думаю, это нормально. Но самый эффективный способ – это зачистка колодок наждачной бумагой. Вот. Я как бы уже не раз им пользовался, да и товарищи знакомые, которые как бы занимались этим делом, то есть тоже как бы говорят, что это самый такой действенный метод избавиться от скрипящих тормозов. Вот. Тем более это можно повторять, и особо колодки от этого не пострадают. Главное не переусердствовать с наждачной бумагой. И сейчас я для сравнения покажу вам колодку, которую я обработал уже заранее наждачной бумагой, и вот эту колодку, которая не обработана. Не знаю, будет ли вам видно. Вот это вот обработанная наждачной бумагой, а вот это вот не обработанная. Давайте вот так вот вам покажу. Вот. Вот эта колодка, она более такая вот, более гладкая, более блестящая стала. Вот. И как бы ее можно уже ставить назад и кататься. Вот эти еще колодочки надо будет обработать. Ну что ж, на этом
Я заканчиваю свое видео. Пишите свои комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Желаю всем хорошего настроения. Катайтесь. У нас впереди целое лето. Наслаждайтесь покатушками. Всем удачи и всем пока.